А ми в нашій вітальні і зараз традиційна рубрика Недільні поради. Отже, в нас вже настало літо, ми вже дуже раді цьому, готові відпочивати, стрибати, і головне, що, що турбує батьків, це те, що Треба оздоровити дітей. Що таке оздоровлення, і що робити, щоб бути здоровим і якось не переосерджувати. В цьому ми сьогодні про це поговоримо. Для початку хочу спитати наших юних гостей, скажіть, будь ласка, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Добре, харчуватися, так. займатися різними видами спорту та робити рамковий саблюс. Угу. Заблюдати правила гігієни, от умнічка, Ксюша. Виходити почаще на вулицю та вишати свіжим так, свіжим повітрям. Бачите, які в нас розумні дітки, вони знають, що робити, щоб бути здоровими. А ще одне питання: от ми говоримо про здорове харчування. Що це таке? Що потрібно вживати, щоб бути здоровим, щоб зміцнити свій організм. На цілий рік? Е, їсти різні вітаміни, яблуки, Так, вітаміни, причому вітаміни, які яким... в нас персики. Так, і, так, і, персики. І, а хто які фрукти полюбляє? Банани, яблука. Е, ти дуже багато полюбляєш. Фрук. Залиш фрукти іншим. <рес> Віля, що ти Вишню. Полюбляє? Вишню полюбляєш. Ананас. Ананас. Є. Так. Черешню. Так, добро, дякую. Отже, с нами сегодня Ирина Анатольевна Чумак, наш эксперт по здоровью. Приветствуем с ней. Доброе утро. Доброе утро. Ирина Анатольевна, ты что говорили дети, правильно это, чини? Это действительно очень правильно, потому что детки у нас умные и не знают, как правильно питаться и действительно, какие продукты полезны. Сейчас они нам назвали это фрукты, ягоды, еще немножко я им подскажу, какие, которые действительно в летний период времени детям нужно употреблять, чтобы получать достаточное количество витаминов, которые у нас иссякли за зимний период времени, потому что была суровая зима, наш, зап наш запас витаминов действительно иссяк, и наш летний период – это то долгожданное лето, когда мы должны получить эти витамины натуральные, естественные, которые нам дала природа. Вот я хочу сказать, что дети не назвали ягоды. Ягоды тоже обязательны. Сейчас очень много ягод. Это клубника наша любимая, это черешня сейчас у нас идет, это будут еще крыжомник, смородина. Это все ягоды, которые полноценно богаты витамином С. А витамин С – это здоровье ребенка, это его иммунитет, который ему нужен. И, конечно, желательно, чтобы родители – в летний период времени, когда начинаются эти ягоды, покупали детям и давали натуральные. Поменьше сахара, перетирайте, конечно, немножко сахара добавляйте, но желательно, чтобы ягодку дети ели целую, полноценно да? Прямо с грядки. Но с грядки нужно мыть, потому что мы потом боимся инфекций, ну, Инфекции, <laughs> которые а вот будут Понял, что касается этих детей, например, того викуща у нас находится сейчас в студии. Але если дети маленькие, там, например, до трех років, как им в ці эти ягоды? Ну, маленькие дети, если будем говорить о грудном возрасте, да, то, конечно же, здесь нужно очень осторожно ягоды. Детки до года, это их в основном мама кормит грудным молочком. Если они, конечно, на искусственном скарме, это смесь полноценной, которая богата витаминами. Вот. Но желательно эти ягоды с осторожностью давать. Дети уже с двух лет до трех, это дети, которые ягоду уже знают. Естественно, им нужно давать ягоду, но точно так же с осторожностью, потому что любая ягода может вызвать аллергическую реакцию. Родители многие знают своих детей, какие дети у них, есть у них аллергия на определенную ягоду. Естественно, эти ягоды они не дают детям. А если у детей нет аллергической реакции, то они должны получать эти ягоды. Но эти ягоды не могут делать маленьким детям, которых вижу зубчики маленькие, они их могут и проглотить, то желательно делать мусы, взбивать на блендере, делать вот такие вот мусы, которые деткам очень Можно, полезные Можно такие натуральные добавки. Натуральные до добавки. Сыра, да, да, да даже Морочка. вот творожок мы взяли и добавили. Я очень часто ребенку своему взбиваю ягоду, добавляю в творог или даже в наше любимое мороженое, а -а -а. которое все дети любят. Правда же? мороженое? Да. да. Вот, и в это же да, вот да, мороженое взять мороженое пломбир наше обыкновенное и добавить туда натуральную ягоду. Как это вкусно и полезно. Что касается овощей, те, которые вот, растут у нас на городах, да. так, на, нашей, на, на нашей территории, э, чем они нам допоможуть, как организм? Значит, овощи это тоже полезные для детей фрукты, которые нашим деткам обязательно нужны. Начинается лето, и в летний период у нас какие овощи? Это кабачок. Это действительно горошек, который нам тоже полезен. Это морковка молоденькая уже, которая есть. Вот эти все овощи можно как делать, допустим, салаты деткам, как можно, допустим, кабачок тушить деткам. Но точно так же можно с этих овощей делать соки. Да, делать соки и давать пить. Очень полезно. Допустим, яблоко у нас уже зимний период, конечно, натурального нет. еще нет, оно позже будет. То можно взять тот же, тот же кабачок, морковку и взбить на блендере и сделать такой вот очень приятный сок. Это очень полезно. Затем очень полезные овощи запекать в духовочке вот очень хорошо запекать детям эти овощи, чтобы они его можно эти овощи добавлять фруктовые, эти овощные пюре такие делать для детей младшего возраста, а для старших детей запекать эти овощи желательно мало чтобы жарились они, пусть они кушают натуральные. Лито тем, що ми Наших дітей веземо, наприклад, на море або просто вони граються на сонечку. І це сприяє чому? Саме сонячне світло, і сонячні ванни, так. повітряні ванни. Да, да, да. Конечно же, лето это обязательно детей нужно вести э, и Дети на море или хотя бы даже быть на нашей реке, потому что воздух морской, конечно, речной воздух это тоже самое полезное детям в летний период, которые дают оздоровление. Что значит солнечные ванны? Солнечные ванны – это нахождение на солнышке. Но я хотела бы сказать родителям, что нужно быть очень осторожными солнечными ваннами. Надо деткам солнечные ванны принимать в тот период солнца, когда не в зените, когда нельзя сделать ожоги детям. Это определенное время есть. Это с утра до 10 максимум до пол-одиннадцатого дня, когда это солнышко полезное, оно теплое, тепленькое, полезное, а когда уже оно в зените и оно печет, то можно получить ожоги, это уже не полезное солнце для детей, и желательно в этот период деток на солнышко не выводить. Также точно и морские или, или речные ванны, это купание в воде. Купание в воде тоже полезно. И точно так же в летний период времени мы везем детей на море, но стараться, чтобы море было не прохладное, чтобы море было теплое, точно так же, чтобы ребенок привык. Бывает так, что сначала родители начинают с прохладных процедур, а потом тепленькая водичка, и ребенок себе плещется в тепленькой воде. Это очень полезно. И как, это полезно для кожи детей, потому что она впитывает солнечные лучи. Она получает соленую водичку, которая очень полезна для кожи, и она через кожу впитывается в наш организм. Давайте вернемся до наших детей. Скажите, пожалуйста, кто из вас полюбляет плескаться в море? Я, все. я люблю плавать. Лягушки все. Да. Прыгаю... Сколько, сколько вот вы проводите у воды часу? Часу. Не виходячи, три часа да. може, хочеться проводити, да. так если да. да. тепла вода каміна. Да. От як з дітьми поступати в цьому випадку чи корисне знаходження у воді на в, в воді не часу. должно быть таким длительним. Всі батьки повинні знати, що ребенок, как должен быть определенное время находиться в воде, такое же определенное время он должен находиться на берегу и сушиться, и загорать, и получать солнечные лучи. Естественно, если водичка тепленькая вот, и в летний период, то нахождение в воде может быть максимум до 40 часа. А если это прохладная водичка, то это 15 минут, чтобы немножко дети получили эту водную процедуру и вышли погрелись. Ну и я, конечно, желаю, чтобы дети в теплой воде купались, потому что теплая вода, она очень приятная к телу, и дети плещутся там действительно много. Но если мамы заметили, что ребенок уже немножко вот подрагивает губками, и уже губки стали Вас такие да, синеватого оттенка, то, конечно, уже немедленно надо такого ребенка на берег. Вот. А ну, no, конечно, что и чем заняться. Конечно, конечно. На берегу можно э, на песке строить различные замки, делать всякие упражнения, кубуркаться. Это тоже Играть в мяч. Это все полезно. Дети, вы зрозумели, что вам нужно делать? Да. -а -а. Давайте а -а -а. еще раз повторим. Зверните на нас увагу, пожалуйста ласка. Повторите, что нам нужно делать? Треба не быть долго на солнце. Так. Треба нам э, получать солнечные лучи. Ванни, ну, недовго. Угу. Треба не довго купатися. Так. Є багато шопів та все зрозуміло, ніби гралися, але зрозуміли. Молодці! Значить, вони усвоїли наш уроки. І <laughs> думаю, що усвоїли і батьки, які дивляться передачу. Дякую вам ще раз, будьте також здорові. Хочеться всі діти. Були здорові, адже літо Це той період, коли дійсно ми можемо замінити ті вітаміни, які продаються в на натуральні. Отже, залишайтеся з нами. У нас як вдома в нас повернеться багато цікавого.